Chehka mayra genti la ilaha illallah Daymeh kasilar da goftara ilaha illallah Izambat bayçak babeza la ilaha illallah Dela çaveş el çabak beş la ilaha illallah O sabah dinçakda deza la ilaha illallah Ortalı havezende la ilaha illallah O sabah dinçakda deza la ilaha illallah Ortalı havezende la ilaha illallah Marşalar ya vakta kenti la ilaha illallah Gel nastakçına dühal la ilaha illallah Mastağa mahkak vakka beza la ilaha illallah Ortalı havezende la ilaha illallah Mastağa mahkak vakka beza la ilaha illallah Ortalı havezende la ilaha illallah موضوع ايش مثلا؟ تبع دعوة دون هنز هالخطوة بتعقل تعيدل تعبرت على كردني شو أورجن كردن إيش بيش بقى عدل الخيش درقوا دون هر برت ما شونو مثلا سجلين يعني بوش تقولوا أعياد أعمد قايد سوى بلد دهان شينا تجاه هوش تحكي دون شونا وصل خليه ستيشتر مثلا يبقى دون Parlament باعث دونه شغل شو اشتكل متعدين بالكيجي والطبخ كيجي مداتي دونه ده اعترك عش يتيرشش دو يقع دونه يخلو اش دون باعث ده دول اسبع وي شو تسقي يمدوين دو فوق عليسنا بوليتيش بريزيدنت وست يتابعوا يشقى او نخطب شو صاحي تشاخي شي يوشيتو بيسش دون ثاني كانوا المايو تعتمدوا درجه دو بشاش عملوا мы раскол то есть основной вопрос мы все равно не решаем о там я парламент чахлю я правительство чахлю я президент чахлю да кичто да مثلا انترسو مثلا هو ادم دير شو سامسونج специфично حتى بوقت كده все равно мы يقول что в принципе в транзине да дома или شيء تدور كديشنا تخشون مثلا انا وسيدو парламент ندو президент ندو правительство ندو شيء نوك واحد او شيء برضه تنسبوش باخذ هذا كاجت ودستيتش وبصير ده حياتنا ده خرج شنو ايش شو حاول حد الجيش دوشون تيجي روحي دوشون تخشون حاله هذا اون بيلا دوق ايش طيب نتسبرش كده ايش هذا تعمدش هذا برزكاس وبريدي وبرسلابوسكي ويخش سما ساعات نتكلم والله يعني شوي بوغ انجليزي بعت يقول هذا نخبر بعت دول وقام خبر بعت دول Sunde lo предложить мне куда на самом деле Бухаре сейчас законы дельче цаавет власти у этого нас открыто прямо заявить ну я сейчас заявить да что бинталамбу سوات ترى نبي شو مصعد له حس برضه شو عندنا يلا ورصع دايره رسل الجيش هرس ده نيت نيت ده هذا دي سام فيرشتون او نما دي ما ده تريتشي ودولش لك وهوش آلة يعني وعد لان صدق شق ده ده نطعم وهردي سنيت ده وهردي سنيت كده او كله قاعد كده اش كده او سنة ورا تو بندرس حال يوقشلش مثلا تكون عيدلو إلا درجة النورش وممكن ده تخيل حدا عارفه عيل ماتيريال تكون بيعشر خلاص او شو عادون كيتش تاش بقنا هذا شيء يرجع شو يوغا إمنا تخبرت مع شو позиция союзنا طيب политический линий позиция союзنا شنشرع وتحبر أردح شو وتحبر أج أعتق مصلحتي يقري شو توري ثم بقوا يحتع تقولون позиция زي ما ثم центристские позиции خليه شو нейтральные خليه شو чтобы любой شو يقع مصلحتي شو توب نشيت ثم تبع هم عليش ليه يبقى يعني أو خيداج توبن هم يدقوا زيادة نقش مشلو أشخولي يدو أشخباخ شنو خلا أجناح يدع عليش يوجز هون ده إذا وأرد أخذ أو من درس سر بيطلع بعقد بعدها
но та она вот айоз это хунде оз я стал дут сац осме до хунде ачога охшин шрах قطش الوقت هنا أوحي قصة هنا أشكال حرف تعدل سيد حسن خليل بطل أبتي خليل تناخ قاعدة أو تعتوب بنصنا قاعدة دقوا أبشس نسير شغل كاتش شغل سيبني أو شغل تابخ أو تصطون ينزل سنتحني عقو أزنيخ برتقل عم برتقل بوش أزنيخ برتقل باتح نحشي عبوش عدد بيتنا تقيقة وهيليوش إذا Европа, Аленство, Мерч, Нохчи, там дуй, марш, ты что, царь, работа открыто заявить, да, дицен, инцо, дуй, цеду, царь, пилага, не худу, я ж царь, шу айдал, мадуй, шу царь льешь, мадуй, шу маду Нохчи, там, шу хундац, да, она, рейс да мадати, хадуиш мабуиш, шу, хун цабю, а жуах мацаид легала, знаях, жопи, и узбает вези, а хай татлун, инстара, модигано, цундел, гулина, ою, охар, докладешер, харгулам, да, действительно, сейчас что он айдал, лучше легитимность любовь. О, бин талам бимбац, из-за судебного решения яц. Хаюш те тааву бой яц. О, яхтам лучше совью отдельно на яхтчула. Качме яц тронгина из. А меня чего делаешь-то? Меня чего убеждать бар? Меня чего хоккейту ватер, шейгу мантира и хилиешил лидерские качества, целая недоговороспособность, цен действовать цедоцедно. Там цен действовать тем, единственное, цен эрмо бог булумбин. Знаю, хадьяза шейна. Если вахош, йош, бадоца алаха. إنها واحد بوش بعث بين بوش بعث ونشتنا تأخذ يرحق وقطع دوزة خضر وصار بدل جاتنا تأسرع قصيدة زكونو بريمير مينستر يسيرود بوك زكونو ليجيتيم وات برلمان يات بريزيديوم يات يويتان دعاء ديش دو إزدان هم ديات أنا تامو قريت ليجيتيم نخيل شو ليشيك برلمانتير أو برلمانتي هو بأخ ديبوتات شبوه من صوت حتى الخلق محمد دونه طعم بالي ويبرش إحتو تعبالي يوبرش خلصة صورة خارج الخلق عيدلش يش دايستوش عيدلش دوشتان برلمانت رودي بخليه شرق но принцип парламента хуё парламент должен издавать законы правильно а так закон издавать долой кворум цадало. Так, уже Гучколар, постановление от 2002 года, 12 января, за подписью Хиерова, считать простым большинством, считать принятым решение парламента. Если Конституционный суд не лагал, Конституционный суд чудаче, это противозаконное постановление, отменить его вообще. Но там вы хайдал дать, мог бать свой гадон, яц. Но там амюха независимый эксперт, алло юрист, он цоэ, что это с основным законом страны не соответствует. Если парламент действует против закона, парламент цена деятельности дона, президент его наложить дона, приостановить деятельность дона. Там главное не саму что Остановить. Приостановить, да, он добавил сейчас, он приостановить следствие эти, привести в порядок законом. Приостановить действие парламента. Да. Цундер حتى هو بيشتغل برلمانته وعملته وعيترخه وهو بعد ساعدون شو депутат жду никто не отменял вашу полномочность и легитимность ну вы сегодня если сахт например تعنقدوا ساعة تشرع قبي بالحبيح صعب الحبيح شلون تو تسمش حوزه شبه ساعة تو خان قوي ساعة ساعة بدو إزدون نو действующий орган يتخدون يسند مدة برلمان شو عدون حخل بيزدون условия, что соблюдать, что это не действующие часы, это разбитые часы. Сундер парламент, как государственный действующий орган, решает это раз. Во-вторых, правительство. Что такое правительство? Амадаши, правительство изгнание юбах. И что ты на царь? Это сейчас у нас идет критика, да? Она идет почему? Что мы хотим подвести до те моменты, на основании которых мы им предлагаем наши предложения. Да? Правительство должно издавать, правительство должно вообще опираться на государственный бюджет и финансировать министерство, которое занимается делами народа, решает их проблемы, правильно? Мы не можем сегодня иметь возможность бюджет, министерство, от министерства бюджет, формализировать, это всего бутафория. Условно, вот министр здравоохранения, министр спорта, министр иностранных дел. Но это министерство, которое ничем не занимается, бутафорию. А тем временем хузавы 300 тысяч амду хадиян.
طبعا تصير عيدو تصدق بحر بيحكنش طبعا بيود بيحكن بوشو بيحكنش تصير عيدو دونا ينجريهم بيحكن يمثلين يا خارجون يا هم دونا يا بروست الدنيا دي لازم نعمل فقط وقوم نحبق شو مقبلة ساعد حق تعكيه بر عن الوديش وشلاتي وعيدو بس ويتو كل هاش логика вот в парламенте чем занимается парламент если этот парламент не может выполнять свою основную задачу какая логика в том чтобы он был раз. Если правительство основная задача заниматься проблемами людьми, решать политические вопросы, если он не может, он не в состоянии, если решить эти проблемы, какая логика худоющего и правительства. И то же самое президент Бога, вообще у нас по закону предусмотрено это не по букве закона, но по духу закона. Апологет законности Масарга, Конституции Лария Бош, Ахмадега, ты не можешь такие выражения себе позволить. Если по духу закона так по духу закона, по обстановке Ахмад не Акбелла, Сарляпу не Акбелла, так уже закон силу уступать, который не по закону, не ровно по букве закона, но по обстоятельствам. Война была, люди погибшие были. Большинством наличностью. А то, что Гинцелца опровергает, они начинают вступать в силу, если следуют этой логике. Да, я думаю, ты не можешь так к себе позволить говорить. А что тогда делать? Что есть у нас, что предложить? И это не то, что мы придумали, а то, что международные практики, политические практики, что нам не надо придумывать велосипед. Не что-то надует, да? Так, вообще, сам институт правительства в изгнании, суна, в ночи ситуация, в ночи ситуация, вообще кощунственных лет правительства изгнания. Он из-за уважения к президентам, шахидам. Правительство изгнания, когда президент или, если это парламентская республика, да, председатель правительства, царь указывал, в связи с невозможностью продолжать вооруженное сопротивление, в полном составе Цанахтеч, что было сделано в истории, скажем, Норвегии, Афган, Польши, полный правительственный состав Цитона, и там сидел правительство изгнания Польши, второй мировой, там Чахбалас, да. Это было сделано там, польским правительством, другими государствами. Или же были французские, которые он не был правительством, он был просто полковником танковых частей, сбежал в Англию, и они из него сделали правительство, знаю, потому что нужно было начать операцию наземную во Франции. Они его используют, на самом деле, самые худшие примеры, и Хузарвол, Шарль, да. Война, подчаш, от махка, قيادة الكشتي تصدر ترى يسمى إستوري حين ميلش قوم يدون جيت يتسون منستر شعر بوشي برلمان ديش وشعب ولا بوشي وقوم حضرتك بوصل باش أتقوم أتمخك اختصد أتحنيوك عشيل ومتصل تعني بتشو تعني قوم بتشو تصير مش لوش تقيل هنوي في بتش خيلش خيو دوكت عندهم خيلش بتش وقت هم وري عشان تعمل عبد الحليم مسلم это история за короткий период 20-30 лет. И в этой ситуации, да, мы правительство изгнания было просто неуважение к памяти этих героических президентов. Это мое, конечно, личное мнение. Да. Но если его не поедала от этих правительств изгнания, я еще издал. Но это мое личное мнение. Ценца жизни, любая форма предателя, той деятельности, когда нам нужно вести в защиту законности и независимости нашей страны, но не форма правительства изгнания. Из-за в моральном плане ущербных и унижающей честь наших достойных президентов вообще информировал. Это раз сам момент. То есть, шоу момента у нас не было самого факта, что правительство решением главы государства было выведено заранее. Это второй момент. Третий момент, что именно спор за верховенство стал яблокой раздора. Это третий момент, что правительство изгнания войны. Если бы тебе Бартлахада полностью по логике, я в связи с остановкой, и войну, но и те шинличер, даже воичи, шинличер, вы масташ спорить и так, его лидер говорит, вы формируете правительство изгнания. Так, мы вещи, что непосредственно обязательство, что выполнять ящиоч. Орган шушилч, морально вы подчаши си двужуш цархилч, законодательный акт лишь яхна цахилч.
ويت تصدق ما جيت دخلتش قان وي ماسترش ويت إذا أوسم دلو خلتش أتصل دق بعنا شرجة وين يخ وقال كيرت نجا شاشة يبوش سوق اسمه ده من يقول جبرت يبوش خلتش أتصل دق بعنا شرجة أتصل ما خد هم دوي يدون وما هو آليانس وما خد عبهم بريفيتستو إزناني بريزيديوم برلمانت يعني وي إتى هو ما خد عبهم هالشيء شيء لنا ضايع كل كل политический сил ты ищешь, блогер, бабы ищешь, любой общественный деятель, да, он, да, если это не чисто гуманитарное, а какое-то имеет, как-то соприкасается параллельно с политикой независимого государства, блокировать свой вопрос, дешевле, любой. Байрак ашхал мой, байрак на доля, доля, когда каждый гражданин по этой же конституции имеет право, да, гражданский долг, защиту щенниц, почки, пошехи, там, хунер, хейкал, злочки, на страже это независимости Латвии, что любой гражданин. Пункт шаить еще шишан. Аж Бог хатс дуэл. Я правительство, я президиум, я парламенту. Ваха очень трудно здесь лапки там, он хочет аж он садится детально, потому что жваха царушан о бахи, о Бог хатс знаешь бах о таран инсохча. О Бог хадил вау трудно хатс знаешь в дючим бах вот это. Закон, конституция, подетально дона. Хун хаташ дючу худу, цун байло бух бута бахо. Цун дела, я цун ше война цахкефор блох. Оля кедалина ходу. А вообще царь му мотивировать да. Из-за хай о ходушник кедали, царь му мотивировать да. Шей необходимость. Например, парламенту бах кан مسيري أتقاني قان ويتصدر زن شيناح رسي ياح شيناح كديروا عند عصبه ودن شيناح اتسع يتصير مسيري ما بين عيولش دون أتصدق قاعد شوي ميل قاحي ديزل وميل نقبر ديزل ويش تسق قاعد شوي بيبوش عطار إنه بود كاش بالباتي يرسي يوري كاش شلاتي شو هو قاعد برتلو دون يوريته يعيد عدالته ويعيد صدرته ديو نيرش صدرتي يوم شديو توش داتو но цель عيوش первый пункт первая глава вот цахячина عيوش цель первый пункт то что именно цель деятельности да цах предпосылок что цель эти цахача наоборот его حال دي цель عيدو за داخل да يوم شديو داتو цахяча عيوش цель مسيرة أني да первый пункт парламент ما цахячина وكل خارج بيزي بعث بيز كل خارج مش именно парламент يسن цахل عدونا بس парламент одона постановление яқана избирательной комиссии назначительно цу комиссию ее выборш по избирательному участку выборщина и что кел айдола по то решение парламент да что вот я шаш цаглаха будут десятки группировок там джамааты эмиры командиры дона политики министры ичкирийский хилл хедаю межвойный период хилл хаос дайулорю мусу шашин бахру и не будет такой масса хошбу о мекершат это уже нахер бац дисан шашки да цоен о мухажен шаш висан ял варх бар депутату шаш ларда дишта шбахца то парламент признает ешта хотя я бог и организация ну топца что худу что еще есть дальше президент боч куда келган председатель правительства да как бы из получается да уже цепочка да хадоха не знаю что это а мы действительно ому хаж баба больше инси было цель божбу прихожу еще и хадо баца шейно да хуй цель бах дикду цадала что молиться цель государственный орган я что там постановление я пошехчи постановление сухая это законы биче бухол шериати цадала да соин кицам момент говоря тут вон кицам что вон хуго что эти люди там не особо понимали там о современном там обвинения мои сухама раис ошло куда что кан дукуна عدل عشان تكون تعيد عام وشو بيت واسير думаю бог что да но сум там практически цель закон цель шагищу что они не понимали что такое вообще как функционирует взаимодействуют ветви власти и уже царь бинш кугш царь лучше что издал что ищет закон незаконных людей, на что они опираются, да? И парламент распустит университет Амада, правительство, да? Джоурс мои решения зеленые распустить бахнул, да? Они смотри, цунхол
они не знают вообще саму суть государственной деятельности, функциональности, они смотрят на тех, кто был раньше авторитетным людей. Цахет, что как это делал Джохар. Джохар опирался на выборы, выборный президент, опирался на народ, опирался на ту ситуацию, которая была, и то он признал, что это было неправомочно с его стороны, и исправился. Минут мои парламент деятельности этого, да. Остановить правительство. Они до того шатки основывают на ому, ажна бац, кара пачал дац, кара кам дац, мох бац, и вот такие легковесные вещи, что еще мелзин идут, цакиеч, суть этих деяний киеч бац. И то же самое парламент не понимает, парламент мечтает еще там депутат, парламент депутат, мечтает еще Верховный Совет ЧССР был распущен. И депутаты Верховного Совета ЧССР, было какое-то количество депутатов, которые не имели кворумного большинства, они тоже тогда сделали постановление, что мы назначаем выборную комиссию, и вот избирательная комиссия Хаджир, парламент, президент, и акты есть, они помнят вот этот акт, то же самое бутафория, непонимание сути механизмов, функционирования политических организмов, и тут это уже вот это не заработает, этот механизм Бош. Не важно было, что постановил тогда остатки этих депутатов Верховного Совета ЧССР. Важно было, что собрался ОКЧН, всенародные органы, которые массу махкали политические силы, швабракина, и они дали легитимность новой власти. А не то, что это формальность была постановлена. Основной базис, легитимность, то, что народ поручил этим людям, эту власть, это был вот этот съезд ОКЧН. Вот. Что неужели чеченский народ вместе с ситуацией межвластия хватает, не может собрать какой-то общенародный форум, съезд всех политических сил, что-то вроде ОКЧН, и там они могут своим постановлением назначить выборную комиссию, избирательную комиссию. Комиссия уже по участкам сделает выборы. Еще неизвестно, какую форму мы приобретем эти выборы. У нас выборы тоже будут зависеть от той формы власти, которую предпочтет вот этот общенациональный конгресс съезд. Это не обязательно выбор шлаха, по какой системе, по старой советской системе. Это могут быть по американской системе выборы, другие и участки еще. Это опосредованный выбор Шолцена через... Да, это может быть что угодно. Почему вы считаете, что Шуцарала, даже сега ел депутат, то кюмцаязя, в выборе вариаций, в законно айдл хажу дать? Абсурд, боюсь, это непонимание функционирования государственного механизма. Это раз парламент и бар. Что хаз сахьется, сайна цанах, бьются шинаха, лишь цнахам хлыта, дальше, ну вы дек бацаят, что будет, да, дом дать этого. Сундук бешко именно и парламент да башпир хабис والله طلب بتشنا أجر وزن ينسحبوا لأسهم دون أجر وزن أجر أدمى شيء جرجيتا أدمي نخشي غلق شيء جرجيتا ديبوتاتش مبوك سيوا بس الجار دي مو شاشي جوسنا تقلت أدمى النوع طيب مواتي تناوسي مبات تحني ابن النوع نار وتعبرت خلش خلاع أجر حال برت بوم نار مبوك إيه ديبوتاتش برمان أجر نجم ليش مبوك سون بوشتون Но бахадис и парламент му функционирует до хода отцунах хочет речь моя царицу. Балхара بعد شو обуд это царя царицу. Смотрите как было. Но правительство угочарило плюцо in свои дицы, которые законы, постановления, указы несят. И сейчас дицы даже хоть туда цваться. О, это великая история, это неприкосновенно. Мы ويتصبح وينعيم وبيتصبح وماش بوي تربات شو نيت سكوتش بتعني دي جيمر مش موي باتش يعني مو الذكاء احمد الليش باتش الله واتس ده واتس ده هو ده نوع شيء هو مو شو وي باتش حتى نعمش وي تسون ده اختيش وين نطيت تسون يغريون استوي تسون هاستو كان هو ماشي ميجردوتش لوردوتش نو وي كده على غلط سي غلط شو مش غلط اللي خديس وجديد تدي شو دو وين غلط لا تسهل ده سندلا يهما وبيلقى يعني إتو دوست خدو وهو حديث ندوق закон конституции ЧССР это уже не суд вот это мерило богу иллюстрировать какой закон какой акт какое действие наших президентов наших министров наших лидеров было правомерным
не было правомерно. Если это было неправомерно, и это имело за собой печальные последствия, мы должны этого в будущем избежать. Что и что. Ждите, и проблемы, что и мы будем вот так вечно сидеть. И он почему Конституция. Конституция. Бог что будет вот баштус марши, Бог Бог. То есть правительство Бог, что мы перед миром представляем, защищаем, что мы должны как бы, если мы не будем иметь название правительства, это будет не на уровне, что это порвется там какая-то преемственность, ищет видение правительства Бог. Ну ищ настолько правомочный отцов, халк амиля асбилго бятер, что царшая непосредственно функция выполняется отделущий отц. Айдл, позер айдл шсарах дейшер дать, потому что вы позак борца было нах, лашаш легитим дубав, легитимность хую, это когда народ доволен этой властью и он ему доверяет. А где это есть? Да? Раньше в истории были кочевые государства, где не было территории, но был народ, и хан Асфаругу, например, яркий пример, болгарский, что Болгарии, основоположник, когда он жил в Волжской Болгарии, цыган, он проиграл власть, с ним его племя полностью кочевое переселилось туда, они там создали дом, было славянское племя наше. Айдол Килая, ложь сейчас славянизироваться, дальше в истории через какие-то века. Айдол, это были раньше кочевые государства. Сегодня нет природы кочевого государства. Весь мир сегодня поделен по политическим государствам. Они прикреплены к определенным территориям, имеют определенные четкие демаркации, границы. В рамках этих границ действует наш закон, что уж дуй айдош. Другого типа государств сегодня нет. И мы, будучи здесь, в Европе, живя на какие-то социальные субсидии этих государств, не имея государственного бюджета, заявлять и чего Бог должен дать бабой. И самый большой факт, что и айдол кайн, вот эти первый пункт, содержит Лари нашим отдал любых правительством. Конституции Байрак. Лари нашим пинца шбартбах. Хохи духи да айдол царила теншей любаца. Царь Болчан должен издать Конституцию, как отходить. Защищать и что делать? Защищать того метаха, там единственный жим более-менее дон. Че да дешки пора. Так что я смею Сайден Ибрагимову защищать и что делать? Защищать-то именно на правовом поле дадишь. Цадак и что цана на дептер кору дома. حد يلطي حاجة شيء يشهدون. يشين سيشع بدك لا تقص نعبر تكتب تلازم شيء قوم نقدر نسخ خبر بوا يعني. Это другое время, другой период. Они трубу борт нашу. Если закон нам не дает оснований считать какие-то там правительство, парламент, сочетать цепочку хада с преемственность саранитина и ложь, легитимный ложь, кому вручительный ложь, айдар ишла лишь цахач. Там он кел айдар харж ищет цахач, вы бог царга, тут едно, и айдар особенно, у него питан деши, питан так докш, межправительственные органы ебах, вот инс, вот эвекса, дона, борт нашел. Царь инс, создатель ангиду, и хочешь ладу какие-то бати нах, традиция, цадитна царь, Потому что что это доводы якны им даться дохит, но он хардует сюда, цадит бог бояц, харта полный молча даться больше, увещим цадит, чего имеет хадуется дуру. И создать межправительство Богуду. Старое правительство оно было, и в связи с гибелью президентов и закон лучше Бог и зайхайда, да есть много историй. Ну почему Бог без объяснил, Бог он схабяхтан был в 91 году. И Бог ларба, мы должны создать сегодня какое-то межправительство, будущее правительство, прошедшее правительство, межправительство. Сил хуря, сил шухря, шухетам чудаха, шуницка, богуба. Потому что если будут представлять люди, которые не участвовали в том государстве, молодые люди, которые никак не соприкасались, скажем, или были простыми бойцами и защитниками, это будет весь себе меньше, чем он был бы представлен бывшим, а вот тут собой, что он. Я представляю какой-то комитет или орган межправительственного, или какой-то отдел межправительственного органа, меня этот орган уполномочил тому-то, я являюсь бывшим министром иностранного дела или культуры при правительстве Ичкерии. Или я являюсь депутатом последнего созыва чеченского парламента. Я являюсь
главой администрации, я являюсь главой префектуры или района. Вот все содержание зависит, много зависит от формы и много зависит от содержания. Форма – межправительственный орган. Содержание действующий, пока не будут новые выборы, депутаты, министры, главы администрации. И уважаемые защитники Отечества, скажем, тоже имеют право участвовать в этом органе. Хулил там Мансур, Хулил, Кабешчан, Милоша, Тархан, Асланбек. Это уже решает этот орган, совет решает. И как его создать? Это уже Гулдал Дешхоль. Соби Айдал дать с легитимностью, что Мова Ахмад Сулка дать. Ахмад придает Русу Звахова или Аяц Багука дать. То парламент, вот само тергался, Бога, тергался, что ходон или Бартмашу, то что по парламенту что ди сума дать Баг, суна Рука дать Баг. Суд для его предложили всем по нулям. Масса по нулям тугодона, шей гадолшник хада, бокал шей гадолшник закон адона. Хулили из дома министерский держ, депутатский держ, какой-то военный держ, гражданский держ дома. Шей гадолчун сихаду и общий который вадили, не сохано худовой, рабивой гадац. Хули бух буй почал бисан и на государственную недвижимость. Ордер его, документация его, и вот днем вы доказали бешло, что Арвейгер Хатсон схаяқад отсадом раз айдут сам бог до по-моему нахер тун это юда это боквона мне это целый что там что я не смешно бац это лет но тун харцоина табок что доказать только хараду вот если ситуация сейчас приступает по правительству они им сами докажут что они правительство они им сами докажут что это не парламент что это не президиум но они если скажут что мы участники того правительства, но мы создали такой межправительственный орган, и мы распределили задачи, мы создали отделы этого органа. Я представляю такой-то отдел, мне поручено это. То есть взаимоконтролирующий орган халеси ятах, живой хари, что там критики, аж так бывается, там жопью, аж так бывается, с айдл что. Аж худо беженчин, худино, аж так бывается. Худинаш, аж вы айдл, وضرب خد ده وش تحتاج واتسنا تبيح كمان سير المسعى شيء بقى وحي وش ده ما ده شو ده سوري ده شو ده خارجه يعني نجري وده حي شيء بقى وش ده كنترول شو أورجانية ما ليه شيء باش صار خارجه بوق وخذ عم بناقش مساعد وقع عويل مساعد ده إزدو برضه عشان بريبلغات يشتري عالم خزدش تجنش تندش لا إله إلا الله غالب ناش ويهدر مايو لا إله إلا الله إيمان شح ويني سلر مادو لا إله إلا الله أفتا أفتا ميرا جنتي لا إله إلا الله إيمان شح ويني سلر مادو لا إله إلا الله أفتا أفتا ميرا جنتي لا إله إلا الله